Не предприниматель. Вот. Ну, на поверхности лежит художники, музыканты и так далее. Разве мы можем назвать, ну скажем, эрста неизвестного, не креативным человеком? А? Креативный человек? Ну, предприниматель, он слабый. Вот. Ну и так далее, и так далее. Поэтому вот создание таких центров по всей Украине и не только в Украине, а мы... Вот этот проект, который сейчас собственно, я начал работать, это международный проект. Мы побывали во многих странах вот, и посмотрели, как это реализуется во Франции, в Швеции, в Финляндии, в Англии. Вот, и мы ну, можем, так сказать, использовать на нашей украинской земле тот опыт, который существует в мире.

So, the center is going to promote and to support um, creative people, and we're going to help them develop um, uh, entrepreneurial skills because sometimes people may be creative, but um, they may not have enough developed uh, entrepreneurial skills, so, we're going to help them with this. So, um, this is in brief. <laughs> this is very in brief. Good day. Уважаемые дамы и господа, уважаемые друзья, прежде всего от имени Харьковского городского главы Геннадия Кернса я решил поприветствовать всех нас с таким знаменательным событием, которое только что произошло что здесь, so on behalf of our mayor um, of our city i Kernes, uh, I would like to uh, invite you to the opening uh, of well, to the event that is going to take place today so Всем, кто участвовал в открытии, что мы сегодня открыли самый креативный центр в городе Халька, наверное, и во всей Украине. Потому что такого перерезания ленточки я еще не видел, я участвовал в Uh, you, you, well uh, you can understand that this was the most creative opening of the creative center because this was the um, most unusual uh, way to cut the string to open the center so the motto of our city is Harkov smart city Это действительно город Харьков, это умный город, который думает о будущем. So uh, the present-day event is the best proof for uh, the city that um, for Харьков being uh, the city who thinks about the future and who thinks to how to promote the future generations. Потому что именно город и именно руководство университета, которое думает о будущем, могло открыть такой замечательный центр. because only the city and the administration of the university who thinks about the future can open, can establish such a center. i'm pretty sure that this would be the best impulse for those, uh, youngster, for those young students

So uh, it was recognized as the city to develop business. Я думаю, что сегодня мы делаем еще один шаг для утверждения того, что город Харьков будет развивать бизнес, город Харьков будет создавать условия для развития бизнеса. Я благодарен всем участникам этого проекта, благодарен ректору Харьковского национального экономического университета, благодаря, которому, благодаря партнерству, с которым стала возможность создания такого центра. I would like to thank all people participating in the opening of the center, especially uh, the president of Harkin National University of Economics. Уверен, что этот центр будет работать, но прежде всего креативно и

и создание подобных центров. Я 8 лет работал в государственном предпринимательстве и занимался поддержкой как раз предпринимателей как начинающих, так и взрослых. Я хочу подчеркнуть, что хотя сейчас пишут о гениальных бизнесменах, которые не закончили вузы, бросили их ради бизнеса, но добились огромных результатов, что базовое вузовское образование, которое еще подкреплено практическими занятиями и созданием вот таких центров, действительно будет важным. I would like to emphasize the high importance of creation of such centers and the importance of higher education in the sphere of business despite numerous examples of people of successful businessmen who have no higher education. So such uh, the cre well, creation and establishment of such centers and higher education will um, are one of the most important things for the successful businessmen. удачной работы центру. И э, обещаю, что мы будем оказывать этому всяческую поддержку, потому что город Харьков лучший город. И мы постараемся, чтобы молодежь, которая будет получать здесь знания, были лучшими бизнесменами. So I would like to say uh, good luck, dear center, and I would say that our uh, city council will provide uh, all the necessary support for new businessmen, for young businessmen, and for people кто are part of the Спасибо. Thank you. Очень люблю стартапы у нас масса программ. Я думаю, что сегодня еще что-то расскажу. Я не очень люблю открытие стартап центров, потому что мне надо искать в шкафу где мой костюм. Вот. но потом, когда стартап центр открывается, тут же на территории начинают ходить какие-то некрытые студенты, которые не спали по несколько дней до чашки кофе и надеюсь, что это будет достаточно скоро. Да? So, uh, so my oh, company is really is really happy to support such startup projects. Uh, I don't like uh, the openings of such centers because I have to find the best suit in my wardrobe, but. Uh, after the beginning uh, uh, after the beginning of work at uh, the center you can see numerous students walking around and participating and uh, actively in the activities of the center If seriously um i am very glad that we started in some way to develop in the field of creating our own projects not just outsourcing so to be serious, I'm really glad to start uh, developing our own, uh, uh, our own uh, well, to support our own skills and to support our own youth, but not only to outsource. Uh, so because one of the uh, main advantages is the fundamental uh, education that we have and that we provide. Uh, поэтому всем удачи и надеемся, что все будет у нас в So good luck to everyone. I, ha I hope that everything is going to go okay. Проекта, э девушка, который носит название У нас есть академический

Прежде всего, я хочу поблагодарить Елена Золотарёва за поддержку этого проекта, проект, который финансируется европейцами. Um, first of all, I want to thank Irina uh, for initiating this project, but as well because she, she involved in this, developing this project colleagues from um, the National University of uh, Civil Engineering and Architecture. She invited also colleagues from uh, the University of uh, Municipal, uh, National Municipal uh, Administration. She also invited colleagues from Sunni State University, she also invited colleagues from Ternopil National Technical University, and this is really, really important. It's not just happening here. This is a, a Ukraine-broad project, and this is very important. и также ряд других вузов Украины. Европейский Союз дал нам 1,3 миллиона евро чтобы, на развитие центра. Центр будет не только в Харьковском национальном экономическом университете. We promise to develop a national network. Мы обещаем создать и развивать национальную сеть центров. So, is in this here. So, I think. Поэтому с этой точки зрения необходимо эм, национальное сотрудничество в национальной сети университетов. Really Я бы также хотел поинтересоваться о чем-то, потому что это действительно важно. Um, we are going to так как Европейский Союз считает, что этот проект достоин того, чтобы вложить в него деньги, мы обещаем, что это будет проект, результаты которого приведут к интенсивному развитию бизнеса в Украине развитию и созданию новых мест, новых рабочих мест для людей в Украине и в итоге будет способствовать развитию экономической деятельности Украины. Это очень очень амбициозный проект для нас. Uh, возможно, мы не сможем достичь всего того, что мы пообещали, но мы сделаем большой вклад в развитие этого проекта. Я лектор, я могу говорить часами, поэтому на, на сегодня все. Есть Лионский университет, леон 2 В Франции у нас Лионский университет и университет Лион-3. Я хотел бы дать слово господину Шаша, который есть представляет Лионский университет.

что этот проект дает возможность познакомиться с многими людьми, которые будут способствовать развитию экономической деятельности Украины.

Мы знаем в Европейском Союзе, мы знаем, что для развития необходимо тесное сотрудничество между университетами, городскими и региональными властями и предпринимателями. Поэтому мы очень ценим присутствие и участие в этом проекте городских властей города Харькова. Поэтому мои поздравления с открытием центра Харькова. Что зажигается, то это кому-то нужно. Мы, как представители нашей активной молодежи, очень рады, что наши огни, наши идеи, наши проекты, они нужны. Нужны общественности, нужны создателям и значимым для них создателям программы «Сакси». Мы очень рады, что у нас есть возможность повышать свои предпринимательские навыки и что мы уверены, что этот проект будет все больше и больше вдохновлять на содействие, мотивировать и поможет нам развиваться. Ну да, уже приступила к своим проектам. У нас уже есть несколько успешных проектов, которые были высоко оценены на международных конкурсах. Мы каждый день стараемся учиться, получать опыт и генерировать идеи. И мы надеемся, что стартап-центр поможет каждому студенту жить под девизом «двигаться с инновациями. Со временем создания стартап очень многое увеличивается. мы, ощутимы, да? мы встречаем очень ребят, которые хотят достичь новых высот Для того, чтобы достичь высоты, они будут получать знания, которые будут в процессе. А, так что мы хотим сказать большое спасибо Харьковской городской да, области администрации проекту а, САКСИ, а также Харьковскому национальному экономическому университету. Спасибо. Уважаемые гости, сейчас у нас есть еще продолжение этого открытия, которое будет